Он был преобразован в клуб военно-патриотического и спортивного туризма. Вот. Ну, в 90-е годы, конечно, были тяжелые, но тем не менее отрадно то, что традиция продолжается, то, что направленность турклуба расширяется, то, что студенты, вот, глядя на слет туризм нашего турклуба, все увеличивается. Поэтому успехов всем в походах, до новых походов и до новых наших встреч в лесах и Подмосковье, и, может быть, кто-то пойдет на реки, кто-то пойдет в горы, вот. Чтобы каждый, как говорится, любовался красотами и, как говорится, на каждом нашем очередном мероприятии показывал, где он был, и заражал нас теми местами, которые он увидел. Творческих, туристских успехов всем. Спасибо.